Сегодня ночью просто чудовищную цену заплатил за свою ошибку до сих пор неизвестный пешеход, который без 15,2 ночи решился перейти Екатеринбургскую улицу Халтурина в районе Карнавала, сразу после перекрестка Саполихинской. Тем, кто сейчас что-то ест или пьет, очень советуем прерваться и очень надеемся, что малые дети уже спят и не смогут разглядеть кое-какие детали на асфальте. То, что пешеход, которого сначала сбила одна машина, а потом вторая проехала по нему лежачему, был мужчиной, более чем красноречиво подтверждают вот эти тестикулы, когда-то входившие в состав мужского достоинства. На перекрестке возле карнавала сбил человека, который приходил в неположенном месте и, как видимо, я был в нетрезвом состоянии. Помимо этого, еще уходил, его, его переехала еще одна машина, вроде бы Тойота серебристая, но она притормозившая после того, по как уже -то переехала и уехала в госномер, я не запомнил. Машина не остановилась, скрылась с места дорожно-транспортного происшествия. Сейчас ведется поиск данной, данного автомобиля. Сотрудники ГИБДД обращаются за помощью к возможным свидетелям и очевидцам данного происшествия и просим позвонить по телефону. У мужчины, личность которого до сих пор не установлена, известно лишь, что он не славянской внешности, был шанс. Буквально через несколько секунд после второго наезда, разорвавшего ему машинку, остановилась проезжавшая мимо машина Центра медицины катастроф. Потом подъехала городская скорая помощь. С многочисленными переломами и травами головы и рваными ранами в состоянии шока его отвезли в двадцать третью горбольницу где сегодня утром он скончался и не судите строго тех кто после увиденного на асфальте скажет и слава богу